Вы думаете, я сдаюсь? И нет. С вами я, Ребус Про. Сегодня мы поиграем уже не в Юджина, а в Алана. Я попытался ее пройти, и я ее прошел, но не снял это на видео. На улице была метель. Поэтому сейчас будем проходить. Сразу же, оп, Нужно выбираться отсюда. сразу же ищем молоток, если не тут, то тут, если не тут, то тут, или не там, то тут. Чё? Вот, ил. Чё за отстой? Это разбили, это ничего. Что за отстой? Так, есть мэп. И да, короче, я перезашел. И вот тут молоточек. Можете подсказать, где еще может быть это вот. Где может быть Нужно молоток поскорее еще? вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А я не вылезал. Не хочешь поздороваться, нет? Нет, микрофон. Так, погоди-ка. Короче, с вами Что-то здесь С вами не помню, так. кто. Микуся вроде. Видимо, показалось. Да, это ты Микуся? Ну вот. 5, 6, 8, 0. 5, 6, 8, 0. 5, 6, 8, 0. Блин. Так. Опа, дверной засос. И тут тоже что-то может быть. Нет. Черт. Какого черта? Так. Так. А? Так, Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Вроде показалось. А? Видимо, показалось. Так, все, погнали, погнали, погнали. В прошлый раз я смог ее пройти. А все, что дальше? А что дальше, если туда нельзя? Ничего нет. Я не смогу. Может, во-первых, мне нужен тут лом. Вододер вроде не помню. А во-вторых, где тут предметы еще одни какие-то. Смотрел. Тут был дверной засос. А, ну это все, это конец игры. Я тут ничего не смогу сделать. Ну вот видите, это все, это конец. Самый легальный способ это просто выйти. Сегодня работа немного затянула. Может, я уже не знаю, как ее пройти. Я ведь недавно прошел, что-то не Нужно хочет. выбираться отсюда. Твою же мать. Какого черта?
Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А я не вылезал с клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не Все так, не тренди. Видимо, показалось. Дран какой-то, если честно. Так, смотрим. Сюда. Сюда, тоже ничего нет. А, походу, и это вот все одинаково у меня. Да, все одинаково. Вы будете сейчас рукоятка. Твою же мать! Что это за шум? Да, короче. Ну, короче, я уже не знаю, что делать. Это какой-то трэш. Не ори. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Видимо, показалось. Это что? Я не могу тут ничего взять. Не могу. Умная. Записка тупая. Мы читали вообще. А что тут делать дальше? Я максимум это отодвину все. И что мне это дало? Нельзя. Но я не могу ничего сделать, потому что все, я прошел игру, я уже ничего тут не могу делать. Но это реально нереально. Я же не ключ я использовал уже. Да. На вот это вот. Я только максимум у меня есть дверной засос, это все. Все, я больше ничего не смогу сделать. Лампочка. Я не могу ее взять. Кстати, Коробочки смотрю. я не знаю, я должен что-то нашуметь. Я не знаю. Да, не в том. И что? Ключи. Да? Ключи выключи. Нет, нет. Какого черта? Вот ты зачем поставил? Ты поставил? Так надо. Зачем? Надо. Всё, я нашумел. Надо было сразу тебе ящичек. Пять. Что? Надо не подсказывать, Николь. Иди вообще отсюда. А ну живо открывай дверь. Я не ставил этот дверной засос. И сразу. Что теперь? Да блин, еще проходить. Ну держись! Я не ставил дверной засос этот. Мы проиграли. Так, либо я включил эту фигню, то он бы сказал так, погоди, так, кто включил эту панель? Ты, блин, умная. Так. Я ее выключил. О. Блин. О. Вот такая. О! Теперь молоток здесь. Значит, новые предметы. Твою же мать! Кто это там шумит? Нужно поскорее вернуться в клетку. Что
Горит. Можно не кричать в микрофон? А, Давай, давай. Главное, чтобы он не Yes. заметил, что я вылезал ладно, из чтобы не клетки. записать, вылазила из клетки. Нет, я долбою. А? Так, Бабанутый. погоди-ка. Вторая попытка у меня сейчас будет. Что-то здесь не так. Не кричи. Думаешь, я не замечу открытый ящик? Да я случайно, нет. Я просто по приколу это сделал. Вторая попытка. Он его закрыл. Уже нет дверного засоса? Нет. Ой, Рукоятка уже здесь. Да, новые предметы. Делаешь. Нет, Какого черта? Отвертка. сука. Часть кирки. Фак. И фиг. А? Я же ничего не сделал. Всё. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Самое главное не кушать его доширак, который... Доширака больше нету. Классно, домой. Так. Да, раньше были такие. Ага. О! О, отлично. Ну, Тут иногда есть вот просто... кирку. Да, в целом. Только у нас нет дверного засоса. Я знаю, как его получить. Мари, мы сейчас делаем кирку. Я знаю, как это сделать, я знаю. Вододером. Как напоминать должен. Делаем кирку. Все готово. И он должен прийти и нам что-то дать. Что это там шумит? Да, тут нужен дверной засос. Что это там? Колечко. Боже, если я ничего не забуду, то это будет... О, Вот, он принес нам. все, вали отсюда. Па. А? Что самое место? Вот так. Погоди-ка. Что-то здесь не так. О, Видимо, Ох. показалось. всё, стоит. Да, то, что нам надо. Повтори, ты узнаешь. Тут дверной засос. Откручиваем, тут ничего нету. А вот здесь рычаг. Да, рычаг тут есть. Все, смотри, мы Мы сейчас готовы. мы готовы к... Так. Включай. Ты не ори, блин. черт. Что это там Что шумит? нашло? Давай, быстрее! Мы сейчас пройдем метель. Это можно? В смысле? Вот зачем нам тут? Давай, давай, Не быстрее. знаю. Я щас- Что это? А ну, живо открывай дверь. Нет. Я не открою себе двери. Давай. Давай, не все, Всё, поедем. возьми кирку. Детка. Готовься.
Нажимай. Заходи. Где ты, черт возьми? Всем запомнить. 7. Вот сюда иди. Да? Нет, вот эту штучку. Тыква. Нет. 7. И чё? Офигеть, а как ее пройти? Так, запомни. 7. 7, да. И что? Так. Второй. 0. 7-0. 7-0. Отлично. Уже тут баги, лаги. Так, выходи. Так. Не бойся, собака тебя не кусает. Здание. Какое? Какое здание? Нет, это не то. Вот, 7-0. там и третий будет. И там же должна какая-то маска быть вроде. Где? 4. 7-0-4. И что? Иди. Обратно. Маньяк там. Да, вот перестроим. Так. Иди тоже. 7-0-4 вроде. Да. Забирай маску. И все? Что? Это может быть маньяк. Кстати. Пачку. Я уже забрал тыкву. Где? Да. Вот тут есть чердак. Стой. Я знал ее. Все, мы можем валить, да? Да. Ты знаешь, как мы... Да. Все, давай, маньяк, бай-бай. Да, иди. О. Всё. Вот. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.